Это пока одна. Он там на елочке кушает. Вот это вот вторая у нас. Давай, залази. Так, что ты моя сладкая. Да. Где? Прячется. Хулиганка. Хулиганка прячется. Погода чудесная сегодня у нас. Снег, правда, идет. Ну, надо срочно. Все, орешков почти не осталось. Да, да, бери скорее. Поэтому пора мне до дому, до хаты. О, по мне кто-то крадется по сумке. Кто-то там по мне крадется. Где? А, вот кто крадется. Господи, ну что же такое-то у меня с телефоном-то? На. Да, это правильно. Зачем уходить куда-то, когда можно на ладошке посидеть? Лапочки тепленькие у них. Ой, какой комочек. Шикарный. Синички, правда. Что такое? Ты же сидишь на орехах. Вот, говорит, вам, пожалуйста, хвост покажу красивый. Мне как-то неудобно со спины вас снимать, красавица. И семечко еще прихватить. Все? Ну все. Спасибо, пожалуйста.